такое случилось, приключилось? Кто-то стучит в окно. Давайте разбираться и подпевайте наши песни. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, кто стучит в окошко? Тук-тук-тук, тук-тук-тук, может, это кошка? Даль-даль-даль, мур-мур-мур, я на солнышке лежу. Даль-даль-даль, мур-мур-мур, и в окошко не стучу. Даль. Ой, ребята, а если это не котенок Доль, то кто тогда стучит?